Муж недавно мне выдал тайну, которую скрывают все пластические хирурги. Вообще не обязательно ломать перегородки и делать ринопластику, чтобы нос задышал нормально. Потому что давно существует супернаходка с Wildberries, которая сэкономит кучу денег на операции. В комплекте все необходимое и даже подробная инструкция. Набор содержит 15 пар специальных пластырей. Также вот такие магнитные дуги в нескольких размерах. Каждый сможет найти подходящую для своего носа. А также вот такой магнитный держатель для максимального удобства процедуры. Пластыри крепкие, липкие, можно их даже использовать по несколько раз. Муж согласился выступить и продемонстрировать всю процедуру. Если ваш нос постоянно заложен или кривая перегородка, то поможет вот такой магнитный расширитель носа. С ним вы будете дышать так, как не дышали никогда. Я с ним сплю, занимаюсь спортом, и это просто непередаваемое ощущение. Насыщает организм кислородом, улучшает качество сна, уменьшает головные боли. Артикул оставлю в описании.